Всем привет, я снова на объекте, укладываю ламинат. Этот объект сложный, но интересный. Сейчас я покажу, какой ламинат я укладываю. Ламинат у нас от компании Swiss Krona, ламинат Mammut. Вот его особенность — большие размеры. Есть еще больше, этот чуть поменьше. Размеры у него: длина 1845 мм, ширина 188 мм и толщина 12 мм. Вот такая вот упаковочка. Этот у нас рисунок марка H. Brown, если правильно прочитал. Вот такие плашечки такого цвета. Присутствуют у нас 5G замки, то есть пластиковые защелки для удобства сборки. Но тем не менее, работать с этим материалом с одной стороны просто, с другой стороны сложно. Просто в том, что плашки большие, сразу укладывается большая площадь, да? А сложность в том, когда укладываешь, например, в каких-то узких помещениях, это не очень удобно. Вот. Все, поехали, сейчас я покажу объект. Выглядит вообще шикарно. Погнали. Так, ну вот, это прихожая. Здесь небольшой беспорядок, потому что работы еще идут. Вот квартира. Здесь общая площадь укладки 83,5 квадратных метра. Вот укладочка, как мы видим, по диагонали во всей квартире единым контуром, то есть без порогово. Вот так пожелал заказчик. Плюс такой нюанс еще он захотел, чтобы раскладочка соблюдалась 1/3 доски. То есть через каждые две плашки мы видим стыки. И так на всех досках. Вот. Работа, конечно, непростая. Очень много подрезов, подпилов. Все это нужно делать аккуратно, оставлять зазор не менее сантиметра. Вот. Наличники у нас будет 1,6 в подножье, так что все должно закрыться. То есть вот эта комната у нас самая большая. Вот еще одна комната поменьше. Здесь старый ламинат. Сейчас расскажу историю после небольшого обзорчика. Вот так вот все идет одним полотном в прихожую. Раскладочка везде соблюдена 1/3 доски. И вот сюда я уже вышел. Здесь останется небольшой закуток. Так, в общем, в чем особенность была? От компании приехали какие-то люди, то есть, да, ребята, производить укладку. То есть до меня уже здесь работали. Укладывали практически такой же ламинат, только партия была другая и рисунок чуть-чуть отличался. Вот он, кстати, этот весь старый ламинат. Он чуть-чуть потемнее. Вот. Вроде бы все ничего, все хорошо, ребята все уложили, но заказчик сразу же обратил внимание на то, что когда ходишь по ламинату, он издает такие скрипы и щелчки. То есть, ну, это реально неприятно. Он там с ними ругался, не ругался. В общем, сошлись они на том, что просто поменяли ламинат на другой, сказав, что это, видимо, партия плохая, вот вам новый ламинат, все дела. Вот. Заказчик мне позвонил, мы пообщались, еще я понял, что скорее всего такое могло быть из-за подложки. Подложка здесь была туплекс, вот такая композитная, шарики пенопласта в полиэтиленовой пленке. На самом деле она неплохая подложка, но для такого ламината с такими 5G замками, вот у нас здесь видно 5G замок, это вот такая пластиковая защелка, вот она. Вот. Плашки собираются по одной. То есть эта подложка мягкая для такого рода замков. То есть, возможно, там какие-то были микроамортизации, микропродавливания, да. То есть, так как плашка большая, и замок сам по себе большой, и у него, может, микро какой-то люфтик есть, и из-за этого был щелчок, и вот скрип так называемый. Возможно, была просто партия, да, не очень.
Но, тем не менее, выбор пал на подложку, конечно же, пробковую, она более плотная, 3-миллиметровая, то есть она не проседает, она не проминается. Вот. Соответственно, вот и результат. Ходим по ламинату, никаких проблем, никаких щелчков. Все четко, все жестко, все хорошо. И так везде. Вот. Было еще также принято решение постелить пленочку 200 микрон для пароизоляции на всякий случай. Вот. Подложка, соответственно, пробковая, и уже потом ламинат. Также еще нюанс, кстати, такая большая площадь единым контуром, да, укладывалась. Это, с одной стороны, это неправильно. Да, в инструкциях там пишут там что-то 8 там, на 12 метров, но тем не менее это неправильно. Я заказчика об этом предупредил. Сначала вроде бы хотели разделить хотя бы ту дальнюю комнату, но в последний момент передумали, решили также одним контуром все. Но на свой страх и риск заказчика. Вот. Но так укладывать нежелательно. Беспорогово, такие большие площади. Всем пока, до скорых встреч.